Привет, мои дорогие друзья! Меня зовут Пульхерия, а вы на канале Записки пользователя или вы гениальны? Друзья мои, кто еще не подписан на мой канал, подписывайтесь и не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы вам пришло оповещение о новых видео. Сегодня, мои дорогие, мы приготовим очень интересное блюдо. И особенно его актуально готовить летом, хотя и зимой можно тоже вспомнить летние дни. Блюдо итальянской кухни и называется рулет-омлет из цукини. Очень вкусное, легко и просто готовится. И для приготовления нам понадобится цукини 400 граммов. Можно брать не только цукини, можно брать обыкновенные кабачки. 2 сладких перца, 6 яиц, сыр твердый 100 граммов, укроп 1 пучок, сыр рикотта 250 граммов. Нам нужны ветчина или карбонат и копченая говядина по 150 граммов каждой. Можно взять один вид мяса 300 граммов. И не забудь соль, перец и масло. В оригинале оливковое, но можете взять ваше любимое растительное масло. И вначале мы с вами должны натереть цукини. Натираем на терке вместе со шкуркой. Если, конечно, у вас молодой кабачок или цукини. Кабачки мы посыпаем сверху небольшим количеством соли, перемешиваем и выкладываем на дуршлаг. Под дуршлагом у нас чаша или кастрюлька. Кабачки накрываем гнетом. В качестве гнета я использую 2-литровую бутылку с водой. И убираем кабачки на полчаса. И пока у нас находятся кабачки под прессом, мы займемся яйцами. Яйца разбиваем в чашу, яйца взбиваем, добавляем соль и перец по вкусу. Теперь, друзья мои, натираем сыр. В оригинальном рецепте используется сыр пармезан. Но вы можете использовать любой твердый сыр хорошего качества. Второй цукини мы должны нарезать тонкими пластинками слайсами с помощью ножа или терки. Я думаю, уже достаточно мы натерли. Полчаса прошло, и наши цукини уже дали сок. Как видите, немало. Теперь цукини кладем в яйца. Все размешиваем и перемешиваем хорошенько. И будем выкладывать на противень. Вот такие у нас должны быть тонкие слайсы. Теперь нам нужен противень, потому что омлет мы будем выпекать в духовке. На противень кладем пергаментную бумагу. Я смазала его растительным маслом. Омлет выливаем на противень и разравниваем лопаткой. Сверху равномерно посыпаем сыром. Сыр мы распределили равномерно, а теперь сверху укладываем слайсы с некоторым нахлестом. И так мы будем их укладывать до конца. Все мы с вами выложили вот таким образом. А теперь мы ставим в разогретую до 200 градусов духовку примерно на 15 минут. Время выпекания зависит от особенностей вашей духовки. Пока у нас выпекается омлет, сладкий перец очистим от семян и нарежем соломкой. Сковороду смазываем растительным маслом и отправляем пассеровать перец. Перец мешаем периодически и пассеруем до помягчения. Рулет уже выпекся, он у меня выпекался 20 минут. Теперь накрываем его пергаментной бумагой, а сверху другим противнем и переворачиваем. Снимаем противень и снимаем теперь бумагу. Вот такая она у нас. А теперь, пока она еще теплая, горячая, мы должны ее свернуть в рулет вместе с бумагой. Итак, мы ее оставляем, чтобы она запомнила эту форму. И у нас уже готов перец. Вот такой у нас получился. Укроп режем достаточно мелко и соединяем его с рикоттой. Все тщательно перемешиваем. Я не буду добавлять ни соль, ни перец. Я считаю, что у нас достаточно много соли. И кроме того, карбонат, ветчина и говядина достаточно соленые. А вы же, мои дорогие, решайте по своему вкусу, добавлять вам соль или нет. Говядину и ветчину режем некрупными кубиками. Вот так мы порезали мясо, а рулет наш уже остыл. И теперь мы будем формировать рулет-омлет. Разворачиваем рулет.
Рулет смазываем сыром рикотта с укропом и разравниваем его лопаткой. Ну вот так мы выровняли. А теперь, мои дорогие, раскладываем перец полосками. Вот так разложили мы перец. А теперь выкладываем мясо. Вот так примерно можно положить мясо на наш рулет. А теперь начинаем его формировать. Потихоньку, без бумаги, мы его осторожно заворачиваем, придерживая край. Вот так мы рулет свернули, и сейчас на час мы его положим в холодильник, завернув бумагу. 1 час уже прошел, мы достали рулет с холодильника, теперь его разворачиваем. Ну вот он, наш красавец. А теперь можно его украсить майонезом, переложив его в кондитерский мешок и поставив насадку. Рецепт домашнего майонеза, которым я украшаю, у меня есть на канале. Ссылку вы должны сейчас видеть, и я ее оставлю в комментариях и инфобоксе. Вот так можно майонезом украсить наш рулет. Вот какой он у нас получился. Мы его украсили, теперь будем пробовать. Разрезаем. Друзья мои, я считаю, что это самый лучший, самый вкусный рецепт приготовления кабачков. Наш рулет необыкновенно вкусен, но не только вкусен, но и полезен. Вкус очень богатый, сложный, с большими переходами и нюансами. И я думаю, любой гурман с большим удовольствием будет его есть и требовать добавки. И это блюдо можно подавать и как гарнир, и как самостоятельное блюдо. Можно подавать к празднику и в будний день. Поэтому удивите своих друзей, свою семью блюдом итальянской кухни. Рулет-омлет из цукини. Советую вам приготовить это великолепное блюдо, которое готовится несложно. Я думаю, вы с ним справитесь, и иначе быть не может, потому что вы гениальны. Я вам желаю творческих успехов во всех начинаниях, приятного аппетита. Готовьте с удовольствием. Делитесь этим видео с друзьями и в социальных сетях. Пока-пока, мои дорогие. С вами была Пульхерия.